Так, Александр Мальцев после очень важной игры против команды ЮЖД. Ну, мы все видели, наверное, тяжело. Ну, конечно, тяжело ребятам не просто двигаться в таком темпе, но они молодцы, стараются и с каждым разом прогрессируют и становятся выше. А, на сегодняшний день вы сделали важный шаг для попадания в первую-четвертую случае, если там успешно, то вполне можете занять высокое место второй лиги и приблизиться к лучшим командам Харьковской области. Как ребята относятся вообще к этому? Хотят ли, есть ли у них желание попробовать себя в этом? Ну, наверное, есть, но это не ставим мы за цель в первую очередь. Идет развитие ребят и оно идет должным образом, таким, каким может быть на данный момент. Поэтому то, что там будет происходить, там первая лига или выше еще, это все зависит от их труда, работы и общей командной дисциплины, скажем так. Поэтому Понятно. все, все будет. Идет ли у вас тренировочный процесс? Да, идет. Не просто, но идет. Конечно, без тренировок никуда. Удачи. Спасибо большое.